Где-то в Северной Корее существует целый город, которого нет ни на одной карте. Там живут тысячи людей, но ни один спутник официально его не фиксирует. В Антарктиде под толщей льда скрыто озеро размером с небольшое море, куда не ступала нога человека за последние 15 миллионов лет. Думаете, в 21 веке на Земле не осталось мест, о которых мы ничего не знаем? Вы ошибаетесь. И прямо сейчас мы отправимся именно туда. Начнем с места, которое буквально вырезано из карт. И не метафорически, а в прямом смысле. Откройте любой картографический сервис и введите координаты 51 градус 52 минуты северной широты, 0 градусов 31 минута западной долготы. Вместо изображения вы увидите размытое пятно. Это территория британского королевского авиационного завода Фарнборо. Правительство Великобритании официально потребовало от всех картографических компаний скрыть этот объект. Что там происходит, неизвестно до сих пор. Но Фарнборо — это еще цветочки. В штате Невада в 130 километрах к северо-западу от Лас-Вегаса находится база, которую американское правительство официально признало существующей только в 2013. До этого момента 40 лет полного отрицания. Зона 51 не обозначена ни на одной гражданской карте. Ее воздушное пространство закрыто для всех летательных аппаратов, а периметр охраняется датчиками движения, вооруженными патрулями и предупредительными знаками с правом стрелять на поражение. Рассекреченные документы подтвердили, там испытывали самолеты-разведчики У-2 и СР-71. Что испытывают сейчас, по-прежнему государственная тайна. Теперь перенесемся в Россию. В Уральских горах между городами Екатеринбург и Челябинск существует закрытый город Озерск, бывший Челябинск-40. Его нет на советских картах, изданных до 1992 года. Население Бассе около 90 тысяч человек. Въезд только по специальным пропускам. Город окружен двойным периметром из колючей проволоки с охраной. Здесь расположен комбинат «Маяк», один из крупнейших ядерных объектов в мире, где в 1957-м произошла катастрофа, засекреченная на 30 лет. Взрыв на хранилище радиоактивных отходов по мощности сравним с Чернобылем, но мир узнал об этом лишь в 1989-м. Еще один город-призрак – Желтые воды в Советской Украине, где добывался уран для первой советской атомной бомбы. Шахтеры не знали, что именно они добывают. Документы о реальном назначении предприятия были рассекречены только после распада Советского Союза. Но самый масштабный пример – северокорейский Йонбён. Этот ядерный комплекс площадью около 100 квадратных километров официально существует, однако детальные карты территории засекречены. Спутниковые снимки показывают постоянно расширяющуюся инфраструктуру. Новые здания, трубопроводы, хранилища. По оценкам Американского института науки и международной безопасности, именно здесь произведено большинство плутониевых зарядов Северной Кореи. Въезд для иностранцев абсолютно исключен. Последний раз инспекторы Международного агентства по ядерной энергии посещали объект в 2009-м. Если ядерные объекты кажутся вам слишком очевидными, вот история совершенно другого рода. В джунглях индийского штата Андаман и Никобар находится остров Северный Сентинел. Площадь около 50 квадратных километров. Официально он обозначен на картах, но все его внутреннее устройство выше абсолютная белая карта. Индийское правительство законодательно запретило приближаться к острову ближе, чем на 5 километров. Причина. Там живет племя сентинельцев, которое за последние 1000 лет не вступало в контакт с внешним миром ни разу. В 1981 году они обстреляли стрелами экипаж севшего на мель судна. В 2006 убили 2 рыбаков, случайно приплывших к берегу. В 2018-м убили американского миссионера Джона Аллена Чо, тайно высадившегося на берег. Его тело так и не удалось забрать. Что находится в центре острова, никто не знает. Ни один дрон не возвращался с детальными снимками внутренних территорий. Острова – отдельная категория мест, которых не существует на бумаге, но которые существуют в реальности. И здесь картографы столкнулись с явлением, которое поначалу списывали на ошибки измерений. Остров Санди, небольшой участок суши размером примерно 25 на 5 километров, значился на картах Тихого океана более 100 лет. Его наносили на морские карты, он присутствовал в навигационных базах данных. Его координаты были зафиксированы в официальных реестрах Франции как заморская территория. В ноябре 2012-го австралийское исследовательское судно «Южный Сюрвейер» вышло к точным координатам острова. 22 градуса 30 минут южной широты, 159 градусов 57 минут восточной долготы. На месте острова была открытая вода глубиной 1400 метров. Острова не существовало. Никогда. Его нанесли на карту в 876-м на основе единственного донесения китобойного судна. Никто не перепроверял координаты 136 лет. И все это время несуществующий остров присутствовал в официальных документах. Но Санди не единственный такой случай. Картографы насчитали более сотни подобных островов-фантомов по всему миру.
Остров Бермехо у берегов Мексики фигурировал на картах с XVI века и использовался мексиканским правительством для определения границ экономической зоны в Мексиканском заливе. Когда в 2009-м его попытались найти, обнаружили только воду. Исчезновение острова лишило Мексику права на значительную часть нефтеносного шельфа, который автоматически перешел под юрисдикцию США. Мексиканские политики потребовали расследования, не исключая версию о том, что остров был намеренно уничтожен. Официального объяснения нет до сих пор. Теперь обратная ситуация. Острова, которые существуют, но которых нет ни на одной карте. В Тихом океане между Гавайями и Маршалловыми островами разбросаны десятки крошечных атоллов, официально не принадлежащих ни одному государству и не нанесенных ни на одну карту. Самый известный из них – атолл Кингмен. Он обозначен на американских навигационных картах как опасность для судоходства, но не имеет официального статуса территории. Глубина лагуны – менее метра в некоторых местах. В 1946-м здесь разбился американский военный самолет. Обломки лежат на дне до сих пор. Никто не занимался их подъемом, потому что юридически непонятно, кто несет ответственность за эту территорию. Самый засекреченный остров в Европе находится в Шотландии. Остров Груйнар площадью около 2 квадратных километров был захвачен британским военным министерством в 1942-м для испытания биологического оружия. На острове взрывали бомбы с сибирской язвой и наблюдали, как быстро погибает скот. Споры сибирской язвы сохраняются в почве десятилетиями. Остров оставался смертельно опасным 46 лет. На всех британских навигационных картах того периода он был обозначен просто как запретная зона, без объяснений. В 1986-м правительство потратило 7 миллионов фунтов на дезинфекцию. Залило остров 280 тоннами формальдегида. В 1989-м официально объявило территорию безопасной. Местные жители до сих пор туда не возвращаются. Но рекорд по засекреченности среди островов держит другой объект. Остров Дракина в дельте реки Оби в Западной Сибири на советских картах обозначался как необитаемый и непригодный для жизни. На самом деле там располагался испытательный полигон для торпедного оружия. Рыбаки, случайно приближавшиеся к острову в советское время, задерживались пограничниками и давали подписку о неразглашении. Документы о реальном назначении острова были частично рассекречены только в 2003-м. И то лишь потому, что полигон к тому моменту уже не функционировал. Под поверхностью Земли скрывается целый параллельный мир. И речь не о пещерах и метро, а о полноценных городах, где люди жили, работали и умирали, не появляясь на поверхности годами. В 1961-м американское правительство завершило строительство объекта, который официально не существовал 20 лет. Под горой Грей-Брайер в штате Западная Вирджиния, прямо под пятизвездочным курортным отелем Грей-Брайер, был вырыт бункер площадью почти 7 тысяч квадратных метров. Предназначался он для эвакуации всего американского конгресса, 403 сенаторов и конгрессменов, в случае ядерного удара. Бункер имел 18 спален, операционную, радиостанцию, запасы еды на 6 месяцев и крематорий, потому что проектировщики понимали, некоторые конгрессмены до эвакуации не доживут. Персонал отеля знал о бункере, но подписал соглашение о неразглашении. Объект оставался в полной боевой готовности 30 лет, до 1992, когда журналист газеты «Вашингтон-Пост» опубликовал его точное расположение. После публикации правительство немедленно рассекретило объект и вывело из эксплуатации, потому что смысл секретного бункера после огласки исчезает полностью. Советский Союз пошел дальше. Под Москвой существует система подземных тоннелей и бункеров, известная как Метро-2. Официально советское и российское правительство никогда не подтверждали ее существование. Но перебежчики из КГБ, показания строителей и утечки документов нарисовали детальную картину. Система строилась с 30-х годов и включает 4 линии общей протяженностью более 200 километров. Тоннели соединяют Кремль, штаб-квартиру ФСБ на Лубянке, аэропорт Внуково-2 и подмосковный бункер в Раменках, подземный город на 20 тысяч человек с запасами на 3 года автономного существования. Глубина залегания некоторых тоннелей более 200 метров, что делает их недосягаемыми для любого известного ядерного оружия. На официальных схемах московского метрополитена этих линий не существует. Китай в 2009-м случайно раскрыл существование проекта «Подземная Великая Стена». Студенты Пекинского университета, копая котлован под студенческое общежитие, наткнулись на бетонный тоннель диаметром 4 метра. Власти немедленно оцепили район и засыпали котлован. Позже китайские официальные лица подтвердили, под Пекином существует разветвленная система тоннелей общей длиной более 30 километров, способная укрыть до 300 тысяч человек. Строилась она в 70-х по личному приказу Мао Цзэдуна, который был убежден в неизбежности советского ядерного удара. Полные карты системы засекречены до сих пор, но самый странный подземный мир не военный.
Под Парижем на глубине от 20 до 30 метров расположена система катакомб общей протяженностью 300 километров. Официально открытая для туристов часть менее 2 километров. Остальные 298 километров официально закрыты и не нанесены ни на одну общедоступную карту. Там живут люди. Их называют катафилами, и речь не о бездомных. Среди них инженеры, художники, врачи. Они обустроили подземные комнаты с мебелью, провели электричество от городских коммуникаций, создали кинотеатр, библиотеку и бассейн. Полицейский отряд, специально созданный для патрулирования катакомб, задерживает в среднем 100 человек в месяц. Но на каждого задержанного приходится 20, которых не находят, потому что они знают эти тоннели наизусть, а полицейские нет. Точное количество людей, живущих под Парижем постоянно, неизвестно. По оценкам французских социологов, от 300 до 500 человек. На картах они обозначены просто как лесной массив или не обозначены вовсе. Но внутри этих территорий происходит то, о чем официальные источники предпочитают молчать. В штате Орегон существует участок леса площадью около 800 квадратных километров, который на всех федеральных картах обозначен как зона ограниченного доступа лесохозяйственные работы. Никаких лесохозяйственных работ там не ведется с 1982. Местные жители называют это место «Тихий квадрат», потому что над этой территорией не летают самолеты, туда не заходят охотники. А те, кто заходил, рассказывают об одном и том же. Полная тишина, отсутствие животных и стойкое ощущение, что за тобой наблюдают. Федеральное агентство по управлению землями отказывает в любых запросах на доступ к документам об этой территории, ссылаясь на соображения национальной безопасности. Что именно охраняется посреди Орегонского леса, не установлено. Колумбийская Амазония. Отдельная история. Департамент Кокета на юге Колумбии занимает площадь больше Германии. Значительная часть его лесного покрова на картах обозначена как неисследованная территория. Это не преувеличение. В 2018-м колумбийские военные, преследуя отряд повстанцев, вышли к поселению, которого не существовало ни в одном реестре населенных пунктов страны. Около 400 человек, полностью изолированных от внешнего мира. Не индейское племя, а потомки крестьян, бежавших от гражданской войны в 60-х. Они не знали, что война закончилась. У них не было документов, электричества, связи. Колумбийское правительство засекретило информацию об этом поселении, официально для защиты жителей. Что с ними стало после, неизвестно. Сибирская тайга скрывает объекты совершенно другого рода. В Красноярском крае, в районе реки Подкаменная Тунгуска, на картах советского периода существовала отметка «Объект Т-14». Никакой расшифровки. Местные охотники и венки рассказывали об мертвом лесу, участке тайги площадью около 50 квадратных километров, где деревья росли без коры, почва была спекшейся, а животные обходили это место стороной. В 2004-м группа новосибирских ученых добралась до этого района и взяла пробы почвы. Уровень радиационного фона превышал норму в 70 раз. Официального объяснения не последовало. Версия о том, что здесь в 50-х испытывалось тактическое ядерное оружие малой мощности, официально не подтверждена и не опровергнута. Румынский лес Хоя-Бачу под Клужем площадью около 250 гектаров на административных картах обозначен как обычный лесной массив. Но в его центре находится идеально круглая поляна диаметром около 200 метров, где ничего не растет уже как минимум 80 лет. Почва на поляне проверялась многократно. Никаких химических аномалий, нормальный состав, нормальная кислотность. Деревья по периметру поляны искривлены под неестественными углами. Их стволы закручены спиралью, что не характерно ни для одного известного природного явления. В 1968 военный биолог Александр Усив сфотографировал над поляной светящийся диск. Снимок был опубликован в румынской научной прессе и никогда официально не опровергнут. Румынское правительство закрыло доступ к лесу в 70-х, открыло снова в 90-х, и с тех пор официально никак его не комментирует. Наконец, лес в Польше, известный как Кривой лес под городом Гриффино. Около 400 сосен растут там с изгибом у основания строго на север. Все как одна, под одним углом. Посадка датируется 1930-м. Кто и зачем намеренно искривил деревья, неизвестно. Местные лесники, работавшие здесь в послевоенное время, утверждали, что документация о посадке была изъята немецкими властями при отступлении в 1945-м. На польских лесохозяйственных картах участок обозначен без каких-либо пояснений. Ни одна научная работа не дала окончательного ответа на вопрос о происхождении этого явления. Есть города, которые существуют юридически, имеют почтовые индексы, мэров и бюджеты, но которых нет ни на одной общедоступной карте. И это не метафора. Норильск– второй по величине город за полярным кругом. Население около 170 тысяч человек. До 1991-го он был полностью закрыт для иностранцев и не отображался на картах, издававшихся за пределами СССР. Город был построен руками заключенных ГУЛАГа, начиная с 1935 года. По некоторым оценкам, здесь погибло от 60 до 100 тысяч человек. Сегодня Норильск
Норильск по-прежнему закрыт для иностранных граждан без специального разрешения ФСБ. Почва вокруг города содержит такую концентрацию тяжелых металлов, что занесена в список наиболее загрязненных территорий планеты. Снег здесь бывает черным, буквально, из-за выбросов комбината Норильский никель. Средняя продолжительность жизни местных жителей на 10 лет ниже среднероссийской. Кронштадт в Казахстане, бывший советский город Степногорск, строился как центр производства биологического оружия. На картах советского периода он обозначался как целинный горно-химический комбинат. Реально здесь производился боевой штамм сибирской язвы в промышленных масштабах, по несколько тонн в год. Программа называлась «Биопрепарат» и включала 50 научных учреждений по всему СССР, но Степногорск был ее главным производственным центром. Американские инспекторы попали туда впервые только в 1992 и описали увиденное как фабрику апокалипсиса. Оборудование для производства было уничтожено при американском финансировании. Город до сих пор существует, в нем живут около 60 тысяч человек, но его реальная история не преподается в местных школах. Междуреченск-12 в Кемеровской области – пример города, который исчез с карт не в советское время, а в 90-х. После закрытия секретного угольного предприятия городок численностью около 8 тысяч человек был административно присоединен к соседнему муниципалитету и перестал существовать как отдельная единица. Жители остались, дома остались, но адреса изменились так, что почтовые службы перестали доставлять корреспонденцию. Несколько лет люди фактически жили в административной пустоте, без возможности зарегистрировать сделки с недвижимостью, получить медицинские документы или оформить пенсию. Самый засекреченный действующий город в мире сегодня – это Мецамор в Армении. Нет, не сам город, а то, что под ним. Атомная электростанция Мецамор работает с 1978 года на реакторах советской разработки, которые после землетрясения 1988 года были остановлены, а в 1995 снова запущены, потому что стране не хватало электроэнергии. Европейский Союз требует закрыть станцию с 2004 года. Армения каждый раз переносит сроки. Подземная инфраструктура станции, хранилище отработанного топлива, аварийные системы, реальное состояние конструкции засекречено полностью. Независимые инспекторы получают доступ только к тем помещениям, которые показывает администрация. Но рекорд по степени невидимости держит китайский город Линтун в провинции Шэньси. Официально это административный район с населением 600 тысяч человек. Но в его северной части расположен квартал площадью около 3 квадратных километров, который на всех китайских картах, включая государственные, обозначен как промышленная зона, режимный объект. Спутниковые снимки показывают жилые здания, внутренние дороги, что-то похожее на административные корпуса. Никаких заводских труб, никаких складских комплексов, то есть никаких признаков промышленного производства. Кто живет в этом квартале и чем занимается, китайские власти не комментируют. Запросы иностранных журналистов остаются без ответа с 2006 года, когда квартал впервые попал на спутниковые снимки высокого разрешения. В международном праве существует понятие terra nullius – ничья земля. Таких мест на планете осталось ничтожно мало, но они существуют, и именно поэтому их нет ни на одной политической карте мира. Бир-Тавиль – полоска пустыни площадью около 2000 квадратных километров на границе Египта и Судана. Это единственная территория на Земле за пределами Антарктиды, на которую не претендует ни одно государство. Парадокс возник из-за двух противоречащих друг другу договоров, британского 1899 года и египетско-суданского 1902. Каждая из стран признает ту границу, которая дает ей соседний и значительно более ценный регион Халаиб. Признать Бир-Тавиль своим значит автоматически отказаться от претензий на Халаиб. Поэтому оба государства официально от Бир-Тавиля отказываются. Там нет дорог, нет воды, нет постоянного населения. Несколько американцев в 2014-м там торжественно объявили Бир-Тавиль новым государством и попытались зарегистрировать его в ООН. ООН запрос проигнорировала. Остров Хан-Пика в Тихом океане. Случай принципиально иной. Этот клочок суши площадью около 1,5 квадратных километров юридически принадлежит сразу 3 государствам одновременно. Маршалловым островам, США и Японии. В зависимости от того, какую версию послевоенных договоров считать действующей. Поскольку все 3 стороны претендуют на остров, но ни одна не хочет открытого конфликта, фактически никто им не управляет. На острове нет ничего, кроме пальм и птичьих колоний, но его исключительная экономическая зона охватывает значительный участок океана с потенциальными рыболовными ресурсами. Княжество Силенд – платформа в Северном море в 22 километрах от берега Великобритании. В 1967-м бывший британский армейский майор Пэдди Рой Бейтс захватил заброшенную военно-морскую платформу времен Второй мировой и провозгласил независимое государство. Британский суд постановил, что платформа находится за пределами британской юрисдикции, и дело прекратил. С тех пор Силенд выпускает собственные паспорта, монеты и марки.
Ни одно государство мира его не признает, но и аннексировать не может, потому что юридически платформа действительно находится в нейтральных водах. В 1988-м Великобритания расширила территориальные воды, и Силент формально оказался внутри британской юрисдикции. Британское правительство этот факт предпочитает не комментировать. Силент продолжает функционировать. Архипелаг Спратли в Южно-Китайском море. Территориальный спор в промышленных масштабах. На эти 180 крошечных островов и рифов одновременно претендуют Китай, Вьетнам, Филиппины, Малайзия, Бруней и Тайвань. На политических картах каждой из этих стран острова закрашены своим цветом. На нейтральных международных картах они обозначены как спорная территория. Фактически Китай с 2013-го строит на рифах искусственные острова с военными базами, взлетно-посадочными полосами и радарными установками. Международный трибунал в 2016-м постановил, что китайские претензии не имеют правовых оснований. Китай решение проигнорировал и строительство продолжил. Самый необычный случай. Остров Педро-Бранко у берегов Сингапура. Крошечный гранитный выступ площадью менее 2 гектаров стал предметом судебного разбирательства между Сингапуром и Малайзией, которое длилось 29 лет и завершилось в 2008 решением Международного суда ООН. Суд присудил остров Сингапуру на основании того, что малайзийский султан в переписке 19 века написал фразу, которую суд интерпретировал как отказ от претензий. Все это время, 29 лет, остров на картах обеих стран закрашивался своим цветом, и оба варианта карт считались официальными на территории своих государств. Два государства, два острова на одних координатах, и ни одна из карт не была технически неверной с точки зрения своего правительства. Человечество картировало поверхность Марса точнее, чем дно собственных океанов. 80% морского дна до сих пор не исследовано детально, и в этих 80% скрываются вещи, которые переворачивают представление о планете. В 1977-м американский исследовательский корабль Nine опускал измерительные зонды в районе Галапагосского рифта на глубину около 2,5 километров. Зонды зафиксировали аномальный тепловой всплеск. Когда через несколько месяцев туда опустили управляемый аппарат, обнаружили то, чего по всем законам биологии там быть не могло. Целые экосистемы вокруг гидротермальных источников, трубчатые черви длиной 2 метра, гигантские моллюски, креветки без глаз. Все эти существа жили без солнечного света, питаясь химической энергией. До этого открытия считалось, что жизнь без фотосинтеза невозможна. Сегодня таких зон известно более 700, и детальные карты большинства из них засекречены военно-морскими ведомствами, потому что гидротермальные поля совпадают с маршрутами подводных лодок. Зона Б в Тихом океане – неофициальное название района между Гавайями и побережьем Калифорнии, который на навигационных картах обозначен как район захоронения радиоактивных отходов, проход запрещен. С 1946 по 1993 США и ряд европейских государств сбрасывали в океан контейнеры с радиоактивными отходами. Официально задокументировано около 100 тысяч контейнеров, неофициально значительно больше. Точные координаты захоронений засекречены. Международное агентство по атомной энергии в 2012-м запросило у американского правительства полный реестр точек сброса и получило частично засекреченный документ с многочисленными пропусками. Что именно лежит на дне и в каком состоянии находятся контейнеры, неизвестно. Балтийская аномалия. Объект на дне Балтийского моря, обнаруженный шведской командой Ocean X в 2011-м на глубине 87 метров. Сонарные снимки показали структуру диаметром около 60 метров с правильными геометрическими очертаниями, прямыми углами, ровными поверхностями и тем, что выглядит как лестничные пролеты. Рядом след длиной более 300 метров, как будто объект скользил по дну. Шведское военно-морское ведомство немедленно засекретило координаты и запретило дальнейшее погружение в этом районе без разрешения. Разрешение не выдавалось никому. Геологи предложили версию о вулканическом образовании, но не объяснили прямые углы. Команда Ocean X сообщила, что электронное оборудование переставало работать при приближении к объекту на определенное расстояние. Официального объяснения природы аномалии не существует. Марианская впадина – самая глубокая точка Земли, 11 тысяч метров, исследована меньше, чем поверхность Луны. Всего 4 пилотируемых погружения за всю историю. При последнем погружении американского аппарата в 1962-м гидронавты зафиксировали звуки, низкочастотный гул, не совпадающий ни с одним известным природным явлением. Записи были засекречены военно-морским ведомством США и рассекречены частично лишь в 90-х. Расшифровка показала, звук имеет регулярную структуру с периодом повторения около 17 секунд. Природа звука официально не установлена. Военно-морская разведка США классифицировала его как неопознанный биологический источник. Озеро Восток в Антарктиде технически является не морским дном, но принцип тот же. Изоляция миллионы лет.
Под 4 километрами льда скрыто пресноводное озеро площадью около 15 тысяч квадратных километров. Российские ученые пробурили к нему скважину и достигли поверхности воды в 2012-м. Первые пробы воды показали наличие бактерий, не похожих ни на один известный вид. Полные результаты анализов засекречены Российской академией наук. Официально. Для предотвращения преждевременных сенсационных интерпретаций. Что именно живет в воде, которая не контактировала с атмосферой 15 миллионов лет, публично не сообщалось. В 1978-м советский геолог Петр Пестряков вел плановую аэрофотосъемку в Западных Саянах, горном районе на юге Сибири. На одном из снимков он увидел в тайге, на высоте около 1000 метров, небольшой огород. До ближайшего населенного пункта было 250 километров. Пестряков доложил об этом в экспедиционный штаб. Штаб организовал наземную экспедицию. Когда группа добралась до места, они нашли семью из 5 человек. Карп Лыков, его жена и 4 детей. Семья жила в этом месте с 1936 года. 42 года полной изоляции от внешнего мира. Лыковы были старообрядцами, бежавшими от советских репрессий. Младшая дочь Агафья родилась в тайге и никогда в жизни не видела другого человека, кроме членов своей семьи. Она не знала, что существует Вторая мировая война, что СССР запустил спутник, что на Луне побывал человек. Когда геологи принесли в избу целлофановый пакет, Агафья не могла понять, что это такое. Она никогда не видела синтетических материалов. Семья выжила в условиях, при которых выжить практически невозможно. Зимой температура опускалась до 50 градусов мороза, питались тем, что вырастили и поймали. В голодную зиму 1961-го умерла мать. Отдавала еду детям. Советское правительство засекретило информацию о семье Лыковых. Не потому, что они представляли угрозу, а потому, что их существование задавало неудобный вопрос, от чего именно люди бежали в тайгу и предпочли смерть от голода жизни в советском государстве. История стала публичной только в 1982-м, когда журналист Василий Песков опубликовал репортаж в «Комсомольской правде». Агафья Лыкова жива до сих пор. Ей за 80. Она по-прежнему живет в той же тайге. Одна. Но история семьи Лыковых – это история людей, которые сами выбрали изоляцию. Деревня Ючан в провинции Юньнань на юго-западе Китая. Случай принципиально иной. Деревня расположена на вершине отвесной скалы высотой около 800 метров. Единственный путь наверх – веревочные лестницы, закрепленные на скальной поверхности. Около 200 человек жили там без какого-либо контакта с административными структурами Китая. Без документов, без регистрации, без медицинской помощи. Китайское правительство узнало о деревне случайно в 2006-м, когда местный чиновник получил письмо с просьбой прислать учителя. Проверка показала, деревня не значилась ни в одном административном реестре страны. Дети не имели свидетельств о рождении. Взрослые не имели удостоверений личности. С точки зрения китайского государства, этих людей не существовало. В 2016-м правительство построило к деревне бетонную лестницу из 653 ступеней и начало программу переселения жителей в долину. Большинство отказались уходить. Самый тревожный случай – деревня Калачи в Казахстане. Поселок с населением около 600 человек в Акмолинской области с 2010 года поражен необъяснимым явлением. Жители массово засыпают прямо на улице, в магазинах, за рулем автомобилей. Сон длится от нескольких часов до 2 недель. После пробуждения люди не помнят, что происходило. Некоторые сообщают о галлюцинациях, видели лошадей, входивших в дома, чувствовали, что умеют летать. Медицинские анализы не выявляли ни токсинов, ни инфекций. Казахстанское правительство засекретило результаты государственного расследования 2014 года. Официальная версия. Повышенная концентрация радона и угарного газа из-за заброшенных урановых шахт поблизости. Независимые эксперты указывают, при такой концентрации газов люди должны были погибнуть, а не засыпать. Деревня по-прежнему существует. По-прежнему не нанесена ни на одну туристическую карту Казахстана. Люди там по-прежнему засыпают. В 2023-м Google «Планета Земля» обновила снимки высокого разрешения для 92% поверхности суши. Оставшиеся 8% намеренно размыты, засекречены или попросту никогда не снимались с достаточным разрешением. 8% суши – это площадь, примерно равная территории Бразилии. Папуа. Новая Гвинея хранит в своих джунглях, по оценкам антропологов, от 40 до 50 племен, не вступавших в контакт с внешним миром. Ни 10, ни 5. До 50 отдельных человеческих сообществ, существующих параллельно с цивилизацией 21 века и не подозревающих о ее масштабах. Правительство страны официально запрещает любые контакты с такими племенами. Причина прагматичная. У изолированных людей нет иммунитета к обычной простуде. Первый же контакт с внешним миром исторически уничтожал до 90% населения таких групп в течение нескольких лет. Бассейн реки Журуа в бразильской Амазонии на картах Национального института геологии Бразилии обозначен с пометкой «Данные отсутствуют на площади около 120
тысяч квадратных километров. Это не означает, что там ничего нет. Это означает, что туда никто не добирался с измерительным оборудованием. В 2019-м бразильские военные вертолеты зафиксировали в этом районе признаки человеческого жилья, расчищенные поляны, следы огня. Кто именно там живет и сколько их, неизвестно. Горный массив Наньшань на западе Китая содержит долины, в которые не поступали официальные переписные листы с 1953 года, последней переписи, охватившей эти территории. Китайское правительство не публикует данных о том, сколько людей проживает в районах, недоступных для стандартной административной проверки. По косвенным оценкам демографов, от 200 до 500 тысяч человек в Китае не имеют никаких документов и не учтены ни в одном реестре. Антарктида остается самым большим белым пятном на карте, и не только в переносном смысле. Договор об Антарктике 1959 года запрещает любую добычу ресурсов и военную деятельность на континенте. При этом 12 государств ведут там научные станции, доступ на которые для независимых наблюдателей ограничен. Российская станция «Восток» стоит прямо над одноименным озером с засекреченными результатами бурения. Американская станция МакМёрдо, крупнейшая в Антарктиде, имеет подземную инфраструктуру, которая на официальных схемах обозначена как технические помещения, без детализации. Норвегия в 2022 обнаружила под антарктическим льдом горный хребет длиной около 3000 километров в состоянии, сопоставимый с Альпами по масштабу. О его существовании не подозревали до появления современных радарных зондов. Как вы думаете, есть ли на нашей планете еще больше загадочных мест, которые не попали даже в самые смелые карты? Если да, то загляните на наш сайт whiteori.com, где мы собрали еще больше интересных историй и фактов. Ссылка в описании. Вопрос, с которого начался этот рассказ. Существуют ли на Земле места, которых нет ни на одной карте? Имеет точный ответ. Да, и их значительно больше, чем принято думать. Одни скрыты намеренно. Правительствами, военными ведомствами, корпорациями. Другие скрыты самой географией, джунглями, льдом, глубиной океана. Третьи скрыты бюрократическим безразличием, просто никто не удосужился туда добраться и нанести на карту. Общее между ними одно. Каждый раз, когда человек все же добирался до такого места, он обнаруживал там что-то, что не вписывалось в существующую картину мира. Живые экосистемы там, где жизнь невозможна. Города там, где должна быть пустыня. Люди там, где не должно быть никого. Карта — это нереальность. Это только то, что кто-то решил на ней показать.